Говорящая ручка знаток. Вот сейчас полью я сад. Розы рады, сам я рад. Столько нужных, добрых дел сделать я с утра успел. Дел я никогда не жду, сам навстречу им иду. Обещал, я совсем не в шутку, познакомить буду рад всех с семьей я нашей. Это папа, это брат, мамочка и Паша. Такса, кот и попугай, нам совсем не тесно. В кадр вбегу я и снимай с обещанием вместе. Пол подмести, тарелки помыть и на прогулку с братишкой сходить. Все я стараюсь сделать с душой, мне скоро 8, я ведь большой. Познакомимся? Я Пашка. Почему ты плачешь, чашка? 2 тарелки я помою, и тогда займусь тобою. Тарелка. Я младший брат, брат сбой-то. Я душа, младший брат. Со мною песню спой ты. Для взрослых и ребят. Мы не мы, ты чашки. Ча-ча-чахнем мы, бедняжки. Мы все в каплях ча-ча-чая. Что же нас не замечают? Я веселый рыжий веник, работяга, не бездельник. Пыль сметать моя работа, но и танцевать охота. Пол без пыли, пол без ссора, нет полезнее танцора. Мяу-мяу, стоп, это что здесь за потоп? Полотенце висит рядом с мальчиком. После этакой уборки не найти укромной норки. Лучше лапки унести, могут вовсе вымести. Выдувайтесь, пузыри! 1, 2, 3, 4, 3. Эй, Антон, крути педали. Как бы мы не опоздали, опоздаем на обед. Будет каша без котлет. Завяжу тебе шнурок, чтобы в луже не намок. Интереснее нету спора. Занавеска или штора? Точно неизвестно, кто я. Занавеска? Или все же штора? Нет, длиннее спора. Генеральная уборка. Папа маме помогает. Он квартиру убирает. С братом мы не отстаем. Подметаем, моем, трем. Мы воюем с пылью трое. Мы сегодня все герои. Сегодня не март и число не 8. Сегодня мы просто квартиру отмоем. И розы мы просто мамуле подарим. Сегодня мы просто в ударе. Совсем не беда, что чуть-чуть наводнение. Зато боевое у всех настроение. А я привык к ручьям и лужам, но, пожалуй, тут не хуже. Антон, уборка не игра. Ты на пол вылил пол ведра. Здесь у нас не палуба. Ох, мама не упала бы. Ничего, у нас есть тряпки. Не промокнут наши тапки. Море высушить успеем, но зато так веселее. Я вкусный торт, но я не тот, которым набивают рот. На день рождения,
в Новый год я самый сладкий в мире торт по окончании работ. Мама с тортом. На моем не стой пути ты, я с хорошим аппетитом, что боитесь пыли мусор, к вам иду я верным курсом. Я комод. Комоды в моде. Ну, а это кот в комоде. Давайте помогу. Я пока на берегу. Чтобы пол стал снова сушей, постараемся с Павлушей. Эй, на помощь! Васька, где ты? Неужели? Ешь котлеты! Иногда с серьезным делом в одиночку не справиться. Значит, за него нужно приниматься сообща. Тогда работа пойдет быстрее и веселее. Недаром говорят, один поле не воин. Вспомни, как дружно работают муравьи в своей большой муравьиной семье. Чтобы привести в порядок свой дом, нужно всем вместе постараться. Я рыцарь. Скажу я Машеньке привет. Привет мне девочка в ответ. Когда в подъезд она идет, я пропущу ее вперед. Всегда девчонкам чем могу, я непременно помогу. Наши бабушки. Ты помнишь, Анюта, на школьном дворе мы клены сажали с тобой в сентябре. Вот в золоте клены. Зимой в серебре, свяжу-ка носочки я, Паша, к зиме. Кто это? Кажется, хвостик мышиный. Спрятаться, что ли, вон там под машиной? Выскочу и лапаю мышку раз и сцапаю. Лечим папу тишиной. Папа простыл. Он немножко больной. Мы с братиком лечим его тишиной. Телек не смотрим и не шумим. Мама читает, мы рядом сидим. Эй! Не зазнавайся, Вася! Вася, ты не зазнавайся! Видишь, я не лаю, тоже помогаю. Вот теперь я пригожусь. Видите, я тружусь. Я не просто тут мурчу. Папу я теплом лечу. Мы коты лечебные. Мы почти волшебные. Буду честным. Я разлил и слив компот, а сказал, что это кот. Я осунулся совсем, я к вранью попался в плен. Не могу ни есть, ни спать. Да чего же вредно врать? Но победу одержу, все я маме расскажу. Мама, кот не виноват. И не такс, и не брат. Я компот достал без спроса. Банку уронил с подноса. Были все без угощения. Мама, я прошу прощения. Лошадка для бабушки. Какая я счастливая, какая молодая. Порадовать смогли меня, смеюсь, как никогда я. Ведь о лошадке в яблоках мечтала я когда-то. Меня вернули в детство вы, любимые внучата. Скачу к хозяйке новую я, но не забуду вас, друзья. У бабушки по саду катать вас буду рада. Я не жадина.
веселье, смех, толкотня. Дай санки, девочка просит меня. На? А может, устроим мы гонки? Я вниз на твоей поеду картонки. Здорово за день мы накатались. Здорово за день нахохотались. Санки сломались. Я огорчился. Зато новый друг у меня появился. Мне можно эти санки? Еще на 5 минут. Меня зовут Оксанка. А как тебя зовут? Я Паша или Павел. Уже я скорость сбавил. Твоя картонка классная. Менялся не напрасно я.